Приветствую всех. Вот такая вот от храпа ерундовина. Вот два электрода, которые током тебя херачат. Одевается как медицинская маска за уши и под подбородочек. Вот зарядка у нее идет. Это вот так микрофончик, вот отверстие. Кнопка. Режимы менять, включать. И моргает там такой светодиодик. И, ну, кого с женой за храпом беда, вот, на Алишке можно взять. Сынок, ты тут во что играешь? Гонки. Гонки играешь? Только кнопками у меня гонки получается играть.